Siemano, jestem Johnny z kanału Sodzień i zapraszam Was na nową serię na kanale Metro Exodus. Było napisów duże, nie będą duże napisy, o, zajebiście, bo w wielu grach napisy nie można wybrać wielkości napisów. Bo napisy włączone, nazwa rachunkcy też duże, szybko, szybko wpisy, dobra. Opcje, chyba są dobre wszystkie opcje, jeszcze sobie sprawdzimy, żeby nie było potem polski, rosyjski. Ruch lewy drążek, lewy drążek nie jest silny. Mamy. A niech będą średnie. Grafika, to jest pewnie to. Wszystko jest bodajże dobrze. To co, zaczynamy sobie nową grę. Nie grałem w tę grę ani razu, żeby nie było. Mogę dać kontynuuj. No to co, ciśniemy. Łatwy, polecenie po... Wiecie co, pogramy sobie na łatwym, no bo normalny z poprzednich gier Metro. Nie, bo ja nie. No to co, łatwy, nie? Łatwy. Ciśniemy. Я еще помню жизнь до войны. Помню, что когда-то мы были другими. Мы жили там, наверху. Мы были хозяевами всей земли. Мы возводили огромные города из стекла и стали. Мы бороздили океаны. Мы подчинили себе небеса. Нас было 7 миллиардов. Мы не были предназначены для жизни в пещерах. Я был рожден, чтобы дышать свежим воздухом. И я это помню. Вот так. Бомбы спадли. Шляпа, гордо. Tak, ludzie na siłę wchodzili, żeby się tylko ratować, a co nie mogli zrobić przy wojsku. I tak się przed Armagedonem ludzie chcieli, no, ratować swoje życie, tak naprawdę. Masakra. 7 miliardów zginęli w ostatniej wojnie. От них осталось всего 50 тысяч человек, укрывшихся под землей, поверхность которой была отравлена, сожжена и кишела чудовищами. Может быть, радиация наверху когда-нибудь ослабеет. И наши внуки, или внуки наших внуков смогут вернуться туда. По крайней мере, мои названные братья, бойцы нашего ордена, в это верят. В общем, надеяться нам сразу было не на что. Но мы, люди, просто не умеем сдаваться. И не сдались, а собрались силами и попытались превратить метро в настоящий дом. Дом для нас всех. Ведь эти туннели вполне могли оказаться последним пригодным для жизни местом на Земле. Какое-то время нам казалось, что все получится. Но, к сожалению... Война не убила наших старых привычек. А это написано, что порубаны, правда. Первый раз в порубном гриле, сразу. Во тьме туннелей наши пороки разрастались, как плесень. И когда с поверхности пришла беда, лишь немногие встали на ее пути. И с каждым днем их становилось все меньше. Подобно, значит, было... Około 100 000 ludzi, a
30 dziankiem zostało tylko kilka tysięcy przez tej wojny. I w ogóle to wszystko gasło, tylko ocalało. Но я помню, что мы были рождены для другой жизни. И не согласен умирать под землей. Пусть меня считают идиотом. Но если остался еще хоть осколок того старого мира наверху, я должен его найти. Между годами серого существования и мигом надежды я выбираю надежду. Я должен поймать сигнал. Ой, мухиш, в książce 2035 метро jakiś sygnał znaleźli. Blokowali anteny, a właśnie spoiler. Komuniści bodajże blokowali anteny, znaczy sygnał blokowali. Podobno gdzieś na jakimś zadupiu jest miasto niedotknięte żadną bombą. Sobie żyją jak przy, no, nie jak przy dwoną, bo ich osłania kopuła. Ale sobie jakoś radzą. Zresztą ktoś, kto czytał tę książkę, to wie o czym mówię. I ten, jakbyście polecali jakąś książkę z uniwersum Metro, to bardzo proszę, byście napisali wiadomo w komentarzu, że chętnie poczytam. Czemu by nie? No, o wiele lepsza grafika niż Last Light, czyli poprzednik. O wiele lepiej to wygląda, no w końcu ile to jest lat? 6 lat różnicy? 5? Jakoś tak, że to się nie dziwię. Jakbyście słyszeli jakiś szum ciszy na to, to ma jakąś pola. Nie wiem, co się tam dzieje, ale będę ją chyba musiał wyczyścić. Długo. Bo naprawdę zaczęło szumieć tak, o, nagle. Ale rad, naprawdę. Uuu. O kurde, zmienili ustawienie. O proszę. Zmienili ustawienie tych rzeczy. Latarka. Aha, tutaj jest latarka. Trochę dziwnie, ale no cóż. Podoba mi się to. Oj, bardzo mi się nie podoba. Ale... To jest pajęczyno? Ale nie wiedziałem, że jest. Ale mi zaczęła szumieć z konsola, kurde. Mogę to zebrać, nie mogę. Oda. O, fuck. Którym... O, fuck, o, fuck, o, fuck. Nie! Jestem debilem. Tak, mam nadzieję znaleźć. Holender. Amunicję.
Ale mi fotel skrzypi tutaj, ale mam wszystko z gry chociały. Naprawdę. O, proszę. Ej, ty. Nieźle. Ale mam całą amunicję. Ej, w końcu dodali, że mogę skoczyć. Nieźle, naprawdę. Kozacko. W końcu można się wdrapywać. O! Coś słyszę. Dobry znak. Łe pająk, kurde. Powiem szczerze, że inny jest początek niż w poprzednich grach i mi się całkiem podoba on, tylko trzeba dobrze idę, bo znając... Aha, jakiś klucz do pewnie jakiś autozapis. Tutaj będą bestie, jak nic. Kurde, cały czas ten przyzwyczaiłem, że muszę na nic ta spada. Opa, opa. Klimatyczna strzelba. To coś jest na 100%. Nowa notatka. O, wyrwany. Okej, spoko. Włączę lepiej. Nie ma odrzutu, ty. Artem chyba się nauczył w końcu normalnie strzelać. Dobra, to co, idziemy przed siebie, nie? Aha.
Что же... Оу, на. Aha, my chyba ten. Co to było? My chyba chodzimy po opuszczonej statce. Opuszczonej statce po tej wojnie, która była dla slajdzie. Tak? Znaczy nie, no tak w sumie. Jak tam mówili. Jak to będzie kart święta w trailera chyba. No. No i wszystko na chleb. Держись, дружище. Его, считай, Кринач. Возвращаюсь. Всем внимание. Нашелся герой. Чё с дороги? Ночь на станции. Но врачам я сказал. Понял, понял. Открывай тогда. Вперед! Но мне достаточно не ждет из доски. А мне откуда знать? Сам у него спроси. Он с кольца на связь выходил. Завтра будет тут. Откуда взяла, если свет еще не включили? Эй, а ну отстаньте от него! Я сам убил из рогатки. Брось, Дамир. Пусть учится защищаться. В метро слабакам не выжить. Охрана, подъем! Держись, Тёма. Сейчас мы тебе вольем свежей спартанской крови. Элегантского. Анна. Артём, проснулся наконец-то. Доктор сказал, все будет хорошо. Ну, ладно, ладно. Ты меня окончательно сосвету жить решил. А что, если ты в следующий раз не вернешься? Ты пойми, нет там никого. Некого искать, не с кем говорить. Неужели ты думаешь, они бы за столько лет не объявились? Мы уже столько раз об этом говорили. Смирись ты, наконец. Выжили только мы. Полковник! Здравствуй, Саныч. Все, не успокоишься никак. Уперся, как баран. Сколько я тебе уже говорил. О себе не думаешь, это ладно, твое дело. Хоть убейся из-за фантазий своих. Но ты о ней думал, она же тебя, дурака, любит. Папа, не надо. Ты из Ордена ушел ради этого. И я тебя тогда понял, хотя после Д6 людей жуть как не хватает. Но теперь завязывай с этими походами. Есть метро и точка. Больше никого. И метро нужно защищать, понял? Потому что если не мы, то кто? Ты, я вижу, уже в норме. Собирайся помаленьку. Как будешь готов, обсудим ваш переезд в полис. Пойдем, надо поговорить. Я сейчас врача позову.
А ты мне пообещай, что это было в последний раз, ладно? Ну, скоро увидимся. Артём, мы вас опять вытянули с того света, но... Люди отдают вам свою кровь, которой может не хватить раненым, а вы постоянно приносите ее сверху радиоактивной. Несправедливо как-то, не считаете? Скажу прямо. Я не гарантирую, что смогу вытянуть еще раз, понимаете? Артём в концу русок, завзянты с корчебек. Безотенничок. Особо заразно. Poczytamy, urodzony Artem Cień 2009 ABRH plus. Ja to proszę ciebie za to jeszcze raz. O, co najmniej roczny zakaz. Честно говоря, уж и не помню, когда таких видел. Да уж. Только вот на поверхность слишком часто ходят. Рискуют. Зачем мы что-то написали? Тво написов. Назва. Да, Артём. Вам бы поберечься, не рисковать зря. Даже если где-то еще есть выжившие, нам они не помогут. Стоит ли вообще пытаться налаживать с ними связь? Тем более, что вскоре после войны сигналы принимали часто, а вот сейчас... Это вас ни на какие мысли не наводит. Хотя, поступайте, как знаете. Это ваша жизнь. Артём, я понимаю, мы в тупике, и выход из него искать нужно, но мне кажется, лучше заниматься этим не в одиночку. Тем более, что ребята из Ордена в очередной раз пришли вам на выручку. Думаю, командир готов принять вас обратно. Так стоит ли терять время на нашей станции? Решать, конечно, вам, но если бы спартанцы позвали меня, я бы не задумывался. В любом случае, удачи. Дзянки, Мордон. Собе... О, лампка. Jakiś dzienniczek. To są ranni, bo nie wiem, że Дядя Артём, а я вам верю. Вы возьмите меня с собой. Пожалуйста, когда найдете, где это? Артём, сколько можно? Ладно, у самого крыша поехала, так хоть и ему голову не морочь, не смей! Ему покой нужен, а он после твоих рассказов заснуть не может! Господи, ну почему ты такой жестокий? Как ты можешь, а? Он же с поверхности только в лазарет спускается. Да, пока везет, переливанием в который раз отделался. Но остальные-то не такие везучие. А если спартанцы слягут, что тогда? Вот потому они наверх и ходят. Видят, что здесь внизу мы ничего не высидим. Запасы кончаются, да и нас все меньше, а мутантов все больше. Они все крупнее, опаснее, хитрее. Рано или поздно нас сомнут. Деваться, понятно, все равно некуда. Но и сидеть сложа руки они не могут. И тут я их понимаю. Я что, предлагаю руки сложить? Но вот так гробить себя? Хотя, конечно, кто знает... Может, они в D6 карты секретные нашли. Ищут теперь по ним склады какие-нибудь. Надеются же на что-то. Никакие склады уже не спасут. Разуй глаза. Что там на них сохраниться может? Столько лет прошло. Помочь может только полная эвакуация. Но куда эвакуироваться-то? Ну, и что тогда делать? Завернуться в простыню и медленно ползти на кладбище. Не знаю, если честно. И никто не знает. Но они хоть пытаются. Да. Если не они, то кто? Ciekawa rozmowa. Właśnie słyszałem, że w Exodusie jest pełno takich ciekawych rozmów. Także myślę, że spędzimy sporo czasu na słuchaniu tych rozmów. Thank you.
О, какие люди, Артём! Здоров, как бык! Но ты, брат, конечно, дал! Тёмыч, как ты, дорогой? Вижу, жив, бродяга! Ну, сейчас устроим пир! Артёмыч, еще пяток шрамов, и ты будешь неотразим в каждой луже! Как там? Ну, Лёвочка, ну ты как всегда! Да хватит вам, оставьте парня в покое! Брат! С возвращением, Артём! Ладно, все, разошлись. Даю вам 2 часа на все про все. Ура! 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 Сейчас устроим! А у меня как раз с собой было. Мальчишки. Ну вот, начинается. Только, плиз, не как в прошлый раз. Держись, Артём! Сам. Бодайже есть додаток с самым решением игра. Вопросы возьмем позже. Но... To nie żyje taka wychodzi na powierzchni. Rocznie. No co? Опять тишина? Лично я, Артём, слышу тут только одно, когда зимитер щелкает. Да еще эти вон, красавцы. Летают там, каркают. На так-то. Родной, пойдем домой, а? Это тоже нам. Артём, думаешь, я бы не хотела жить где-нибудь на берегу океана или в лесу? Только толку от таких мечтаний, когда мир молчит. Молчит, Артём, потому что умер. Ну, не знаю, что умер. Не знаю. Загулялись мы. Пора фильтры менять. Давай быстрее. Нам лишние рентгены ни к чему. О, отец меня убьет, если узнает, что я с тобой пошла. А если узнает, что мы были в закрытой ганзой зоне... А вот там присадош. Ты тут все руины уже облазил? Видишь, как город разрушен. А у Москвы была самая мощная ПВО в стране. Если тут все в таком виде, представляешь, что в остальном мире творится. Давай сюда. Ой, я так что тут так. Наверху жизни нет. Метро наш единственный дом. Але курда чую, что будет годины за эксплуатацию. Переедем в полис, а? Отец квартиру обещает. Потому что, если не мы, то кто? Квартира. Со своей кухней. И душем. Так, давай по одному, чтобы не завалилось. Ну, пожалуйста. Выдержала, и ладно. Самое худшее, пожалуй, позади. Черт! Слышал? Теперь все. Слышал. Слышал вас, не? Опять. Ой. Фак. Как ты цел? Вы слышали, видно, что мы крыши остались и затаились. Умнее, твари. Ой, да. Давай ходу, Артём. Теперь вся округа знает, что мы здесь. W końcu po ilu, po 20 prawie 5 latach, no to się nauczyły, no. Gdzie prawą stronę? Spokojnie. Komandosi normalnie. Ja, to jest suna. Thank you.
Зиану, чё? Ничья. Повезло нам, что твари ненавидят друг друга не меньше нас. Не пойму, почему эта зона закрыта для сталкеров. Фон обычный, твари те же, что и везде. Ой, не крач, не крач. Стой. Вот и стая. Ну что, устроим им фермопилы, спартанец? Или подождем, пока прибегут? Ждем. Ждем. Ну, не знаю, то как позволим им стоять. Все похоже. Можно идти. Хорошо, что не заметили. Здоровая была стая. Может, потому зону запретную объявили? Ну, раз тут стаи такие здоровые. Все, трюк фотографичный. Эй! Трюк камеры. Только шкода же моя постать не видать. Добро. Będzie okazja, by sobie zrobić jakąś fajną fotkę. A w górę? Dawaj, через мост, żeby железку nie obchodzić. A to tu i tak do metro. Ja bym wolał pójść naokoło, wiesz, bo skróty... Слушай, Артём, закинь меня наверх. Круто, что он здесь. Аня. Чёрт! Давай ты! Чебек. Вот зараза уходит. Артём, что делать будем? Смотри, наши из ордена. Наверное, тоже за поездом гонятся. Артём, давай к ним. Ребята, вы как здесь оказались? Видели, что там лидер? Видели, видели. Давайте быстрее. Вот курчебек. Не, что есть? O kurde, coś się stało, policja jest pod moim blokiem. Bo po mnie przyjechali. Rozebraliśmy by сначала, urody. Артём, слава богу. Это не орден, ганзовцы, козлы. Ну и видок у тебя. Ну ничего, отец им задаст. Дочка, а что у вас тут в Москве-то вашей происходит? В смысле у вас тут в Москве? Можно подумать, вы не отсюда. Так не местные мы. Деревня наша километров 200 отсюда. Какая деревня? Вы не из Москвы? Деревня как деревня. Пришли в Москву за отцом его. Он год как с мужиками сюда подался. О, боже, и ни слуха, ни духу. А тут нас с этим схватили. Там что, есть жизнь? А чего ей не быть? Не везде, конечно. Мест гиблых много и нечисти развелось. Но живем помаленьку. Артём, ты был прав. Там правда люди живут. Мы не знали. Думали, мы одни спаслись. Господи, приехали. Мы теперь всему метро расскажем. Папка и пацан на выход. Эй, я не поняла, вы же нас черти куда завезли?
Ничего, разберутся. Противогазы хоть верните! Экзекуция, хлеба. Добже, Артём. Оля, кого ты? Что есть? О, я тебя суну. Дурак, а мог бы жить дожить. Поехали. Что вообще идея? Ковертин. Что вообще до холера идея? Чому вони криють то, що існує життя поза метром? О ні, то зле то бачу, що то може на мене спасть. Мала бестя там є. Все добре. Почонк ти. Życie istnieje poza Moskwą na 100%. Tylko oni kłamią. Artem został postrzelony, ale chłopcze jakoś radzi. Jeszcze spadł z wysokości. To się nazywa być kozakiem. Ja bym wziął ten młotek, żeby mieć jakąś obronę. Aha, widać straży prorocznej. Ona robocza. Dzierżuj wykaz na nóżkę, że polizać fal przyjdziesz. A to tak jest gnoja. Эй, что это за шум? Окей. Внимание! Включение поворотного круга. Я вас спокойно. Правильно, добре. Ты, козёл старый, забрал уже своим нытьём! Если не заткнешься, отправишься в котлован. Смотри, если выйдешь, значит одумался. И что, больше никаких. Понял? Не люди. Как же так? Что же поделать? Тварь, небось, страж! Ты... Человек? Как вы...
Ну, человек. О! Господи! Так это она про вас кричала! Живой! Вы за ней? Так. Я помогу. Хоть какой-то толк с меня. Так. Девушку отвели на допрос к начальнику базы. По парадному входу провести не смогу. Охраны куча, но в обход может и получится. Спока. Идемте. Только не спешите. Заметят и конец нам обоим. Стоп. Вам на свет лучше не показываться. Спока. Давайте-ка вот как сделаем. Вы отключите щиток освещения, а я пока этих отвлеку. Ага. Элегантно. Генератор на видать не дочинили, товарищ сержант. Где мамы? Не спешите. О, какой ты Ермак вежливый. Не вставайте, так будет тише. Держите стены. Ермак, ты что ли? Что ты там бормочешь? Иди сюда, помоги починить. Так точно, уже бегу. Они же парни с из Москвы. Давай, давай, у тебя-то руки точно не из жопы. Они же парни с из Москвы. Зеленый хаб, генераторная поломка похожа. Вам бы туда. Чего? Ты меня получи, куда да что? Иди лучше здесь проводку проверь. Стойте! Придется вам его вырубить, смеете? Только не шумите! Че ты там бубнишь, а? Я винду все на забью. Стойте! Выключите лампу! Так, идемте! No to co, atakujemy go, nie? O, to jest mój, dobra. Pogodicie, stójcie. Вот ведь прямо сюда смотрит, а нам в ту дверь нужно. О, fuck. Попробуйте отвлечь его. Вон мусор всякий. Киньте рядом, может сработает. Где? Отлично, теперь кидайте. Надеюсь, шум его отвлечет. Отлично. Угу, споко. Идемте, скорее. Проходите быстрее. Удачи вам. А ты видишь, что это наша вообще? Ты еще кто такой? Ты еще мочу. Сыромяк! Тревога! Тревога! Могу солить? О, курда. Попытка. Добже. Не дергайся. Идиоты! Давай тебе по законам военного времени. Да, одного штрела мало. Это широкополосный подавитель радиочастот. Что? Твою ж мать!
Курда. Ты слышишь, Артём? Ты понимаешь, что ты был прав? Там не только Россия, там весь мир, Артём! Америка, Канада, Африка. Зачем? Почему вы прячете Москву от мира и мир от Москвы? Да потому что война все еще идет! А вы как дети малые! Тревога! Скоро вся охрана здесь будет! Черт! А, не стреляйте! Тёма? Я с ним! Добре, то в финах аккурат не ладивно. Бежать вам надо! Ваше, оно вместе лежало, я её умыкнул. Найс. Надо бежать, пока они не разобрались. Ну что? Охрана. Вам надо пробраться через двор, вон в те двери, откуда охрана выбегает. Быстрее сюда. Слышите, а? Идемте. По всем неизвестным огонь открывает. Я Бахандрю, машинист паровоза. Бегите, главное проберитесь в ангар. А там Бог даст вынизу вас. А меня не знают, внимания не обратят. Андрей Иванович, зачем вы нам помогаете? У меня была... позже расскажу, надеюсь. Берегите себя! Порвана в том шпана то. Направда массакра Тёма, здесь враги. Подсади меня. Видно плохо, вьюга началась. Тёма, не забывай про датчик видимости. Если не суетишься, не лезешь на свет, заметить тебя сложно. И индикатор не горит. Ты и такой фонарик дат, не включай зря, могут заметить. Артём, к тебе идут двое. Попробую прикрыть тебя сверху. Wiecie co? Chyba sobie w tym miejscu skończymy. Także ja was zapraszam na odcinki, które będą za 3 dni bodajże. Albo za więcej. Zapraszam też was na poprzednie serie Metro 2033 i Metro Slide. Metro Exodus to jest ostatnia gra z serii postapokaliptycznie. Potem, cóż, no, nadejdą wielkie zmiany na kanale klimatowe kanału i ogólnie. Ale cóż, no, jeszcze do tego zostało trochę, bo z tego co wiem, to ta gra jest na minimum 20 parę godzin, czyli 20 ponad odcinków. O, także będzie grane. Także mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie subskrypcję, lajka i komentarz. Hej, hej.